Всем добрый вечер. Я веду съемку, находясь в районе Полевой, города Костерево. Сегодня у нас, если я не ошибаюсь, могу ошибиться, 24 июля 2015 года. Московское время, как вот мы можем посмотреть здесь по телевизору, судя, 22:25. Вот тут новости. Россия 24, Великобритания. Но не о Великобритании. И нет, по причине моего интереса этой страной я снимаю это видео. Телевизор мне нужен для того, чтобы максимально убедить вас, как ни странно, в точности времени. Так вот, у нас сейчас, как я уже сказал, 22:25. Половина почти 11 вечера. В июле в средней полосе России, в городе Костерево, где я нахожусь, в Владимирской области, в это время уже на улице темнеет обычно. Потемнело так и сегодня. Так вот. Время мы, значит, посмотрели. Еще раз. Так. Теперь мы пойдем на балкон и посмотрим на улицу. Район Полевой. Как вы видите, уличное освещение в нашем микрорайоне отсутствует, несмотря на то, что уже темно. Светит луна, которая светит. Единственное, мы ее приблизим. Вот она у нас луна. Автомобили ездят, проезжают. Так, вот. И у нас здесь, как вы видите, кромешная тьма. Луна и свет из окон. Больше почти ничего. Это магазин «Магнит». Так, посмотрим на площадь перед рынком. Темнота. Там стоят такси у нас обычно. Сейчас они стоят, просто очень плохо видно. Вон там подъехала очередная машина. Темнота. И такое у нас продолжается уже не месяц, а, наверное, чуть больше месяца. То есть уличное освещение отсутствует. Точнее, оно не отсутствует совсем. Сделано очень интересно. Его включают ровно в 23:00 и выключают ровно в 12 ночи. Только всего лишь на 1 час. Его включают, когда на улице уже темно, то есть 23. Сейчас вот даже 23 нет, посмотрите, какая темень. И выключат его в самая середина ночи. Вот. Наши власти городские считают, видимо, что жителям города, горожанам, уличное освещение летом, в летний период, не надо. Совсем не надо. Достаточно луны. О, у нас луна. Естественно, спутник Земли. Луна. Освещение отсутствует уличное полностью. Это огни от магазина «Магнит». Магазина «Магнит». Это тоже огни там магазины, машины, квартирные окна, освещенные квартиры, свет из квартир. Так вот. Хотелось бы узнать, почему такая ситуация сложилась. Если она сложилась, почему власти не объяснили жителям, в связи с чем возникла такая ситуация. Правомерно ли вообще отключение света, не включение, точнее, света. Почему включают именно на 1 час? Почему выбрано именно с 11 до 12 вечера? Это вопросы, которые на них не были ответы. Хотелось бы ответов на эти вопросы.
Вот. Такие дела. Еще раз посмотрим. Московское время. 22:29. 10:30. На улице темень. Темнота. Такие дела.